нам лауреаты и дипломы конкурса Карима Фатыха, да? А организатор этого конкурса сидит вот здесь. Председатель Союза писателей России Александр Малышев. Саша, иди сюда, дорогой мой, да? Организатор, он дарил, вручал, по-моему, всем вам. И я вот у меня мелко, без очков, Саша, он уже стал действительным членом Академии русской словесности, президентом Калининградского отделения, секретарь Союза писателей России, председатель Калининградского отделения писателей России. Ну и много. И самый главный ветеран всего рыбного хозяйства нашего. Добрый вечер. Тут как раз упомянули о том, что конкурс областной был Фатых Карима. Я буквально на днях был в администрации Багратионовского района, встречался с главой района, и он поддержал меня в том, что этот конкурс сделать всероссийским. И мы договорились, что он начнется где-то в феврале, февраль-март, а потом подведение итогов будет на 9 мая. 9 мая жюри будет очень, я уже договорился, очень представительное жюри, это будет Борис Орлов, Санкт-Петербургскую организацию возглавляет, в Ростове возглавляет организацию «Береговой» и журнал «Новый Дон». То есть «Молодая гвардия» журнал будет входить в освещение. И много-много еще известных писателей и поэтов, они войдут в это жюри. И будет, уже договорились, я звонил Лейли Фатыховне, чтобы она связалась с Союзом писателей Татарстана. И, очевидно, приедут представители из Башкирии, где он родился, тоже приедут. Поэтому у вас очень значимая награда. И, очевидно, если появятся деньги, возможность изыщет администрация, то, может быть, даже будет и медаль Фатых Карима победителям конкурса вручаться. Да. Поэтому, вот. И еще одно мероприятие, которое хочу я тоже провести в Калининградской области областной, это конкурс маринистики. У нас и военные моряки, и рыбаки, маринистики, о море. Такой конкурс сделать. У нас вот конкурсы Фатых Карима, это он будет уже республиканский, потом за далью даль это конкурс, который в Черняховске проходит. Вот. Потом конкурс будет у нас Теркинские чтения, где вы все участвуете, многие участвуют в нем. Это конкурс поэзии и бардовской песни. Вот. И еще ряд будет различных мероприятий, которые мы будем проводить. Поэтому такой насыщенный год будет. Надо, главное, чтобы все это воплотить в жизнь. В феврале, 15 февраля будет состоиться съезд 15-й Союза писателей России в Москве, он будет проходить. Поэтому очень много будет решаться чего. И очень важные вопросы будут решаться. Можно я еще хочу сказать сейчас, чтобы... На вопросик можно один? Да. Вот у вас сайты есть, где выкладывается все, я там часто заглядываю туда. Будет выставлено как условия конкурса? Конечно, это все будет везде проходить. Это не только там, в российском писателе будет, и везде будем объявления давать, и на нашем Министерстве культуры, и на нашем Балтийской писательской организации. У нас сайт, выходите, смотрите, там мероприятия, которые проводят, и конкурсы, все это будет. И вам будет известно, надо участвовать во всех этих конкурсах. А к столетию окончания войны Первой мировой тоже что-то будет предусмотрено? 11 ноября 18 года столетие окончания Первой мировой войны. Широко будет праздноваться, особенно в нашей области. Ну, будем что-то делать, я не знаю. Ну, мы же не подходим такие, вот это же очень сложно все это. Можно предложений много дать, а как их осуществлять? Средств-то нет, вы видите, даже библиотеки хотят закрыть. Это единственное место, где мы можем собраться вот сейчас с вами и поговорить, и пообщаться. Кто ж такой смелый? Тоже. А кто ж такой смелый? Дайте ей подписать бумагу. Не от нас зависит, поэтому... Дайте подписать. Бумажка у вас на столе. Мы можем... И ручка там. Рассадники кровов. Не отвлекайтесь, Саша, давай. Я хочу просто еще вас пригласить, запишите, кто сможет. 6 декабря, 6 декабря, в 2 часа 30 минут днем, в библиотеке Гайдара будет встреча нашего союза,
писатели будут. Подведение итогов мероприятия, которое мы проводили, «Соль земли Калининграда». Поэтому хочу, чтобы пришли, пообщались там. Там еще поговорим и о тех конкурсах, которые есть там побольше. Знаете. Это будет 6 декабря. 6 декабря обязательно придите. 14 часов. 14:30. 14 часов. Гайдара, парк Калинина, парк Калинина. Улица Бородинская. Бородинская улица. 6 декабря, 14:30. Так, давай стихотворение. Внимание, товарищи. Ну, Я читаю несколько стихотворений. давай, да. Не теряем надежду, было все как всегда, летом солнце, как прежде, и зимой холода, и весною разливы щебет птиц по утрам, чтоб дарили проливы или усталым судам. Дни осенних, дождливых, время также придет, птиц полет горделивых, строит мглой небосвод, опустевшие нивы под туманной фатой очаруют, как дивы, и пленят чистотой, и живем мы в надежде, несмотря на года, верим в чудо, как прежде, и удачу всегда. Как шелест листьев на ветру осенним днем, вновь моросящий по утру дождь за окном. Тоска, как вязкая вода ночных болот, не угадаешь никогда, что тебя ждет. И лишь с годами познаешь, в чем жизни суть, грустим мы каждый о своем когда-нибудь. Перешагнув родной порог, перекрещусь. Я от исхоженных дорог не отрекусь. Еще одно стихотворение. Где вы годы мои молодые, вас уже не вернуть, но о вас я грущу иногда. Лишь закрою глаза и встают передо мной, как живые, все родные мои, что куда-то ушли навсегда. Помню школьные дни, когда ждаться не мог перемены, да скорее стать взрослым, тогда я мальчишкой мечтал. И не знал ничего я о верности и про измены, и 9-й меня не пугал Айвазовского вал. И почти что на все я ступал на земле континенты, плыл по Конго-реке и креветку ловил в Лимпопо. Очень часто бывало случались такие моменты, вспоминать о которых, поверьте, порой нелегко. Я грущу иногда, помню годы свои молодые, понимая, что это по прошлому только лишь грусть. О печалях и бедах напомнят мне пряди седые, но путем, тем, что пройден, поверьте, я очень горжусь. Спасибо. Ну, давайте, доктора, прошу. Людмила Ивановна. Вы меня представляете по-другому. Милая, нежная, большая женщина. Ну, вы так влюбчиво, Мне очень нравится. Правда же? Чем профессионально. Что обаятельная, хорошенькая. Запомните, ладно? Вы знаете, ну пошутите, ладно. Вы знаете, я как раз и хочу одно стихотворение про зиму, а другое стихотворение шуточное. Шуточное. Ну, вы знаете, я раньше уже представлялась, я по профессии-то, у меня 2 диплома. Я фельдшер общего профиля, гид-училище закончила, и университет биофак. Но когда вот начинала работать молодой фельдшером еще, вот шуточная, попала, знаете, к профессору. Вы знаете, что такое фельдшер приехать на вызов к профессору? Сейчас я вам прочитаю, как я его обслуживала. Вызов к профессору. Леночка на скорой помощи проработала 2 года после медучилища. И вот поступил вызов. Повод к вызову звучал высокая температура. Она работала в паре со студентом медицинского института 6-го курса Валерием Севастьяновым. Леночка была на фельдшерской должности, а он был на санитарской. Войдя в квартиру, Валерий увидел своего профессора, заведующий кафедрой терапии, доктора медицинских наук. Он испуганно прошептал Леночке в коридоре: «Попали на вызов профессору!» Леночка тоже шепнула в ответ: «Стань к нему бочком, чтобы он тебя не узнал». «Приляжьте в кроватку, с такой температурой ходить нельзя», сказала уверенно Леночка, войдя в комнату. Профессор послушался ее. Рядом была, наверное, жена, которая предоставила стульчик. Лена вела себя на вызовах уверенно, никогда не терялась, и в данном случае тоже. Присев на стул, она ласково спросила:
что, дедулечка, вас беспокоит? И нежно погладила его по руке. Он решил ей подыграть и сказал: у меня болит горлышко. Они с женой переглянулись и улыбнулись между собой. Подумали, наверное, какой клопик приехал к ним на вызов. У него действительно болело горло и была высокая температура. Но был воскресный день, и беспокоить своих коллег и друзей он не захотел. Да и скорая помощь разберется, что у меня там с горлом. Или ангина, или фарингит. Если ангина, то завтра уйду на больничный лист. А если фарингит, пойду прочитаю одну лекцию. По графику у меня только одно занятие, подумал профессор. Жена, по всей вероятности, была не медик. Сейчас посмотрим ваше горлышко, ответила Леночка. Она на работу всегда ходила в белом поплиновом собственном халатике и в таком же колпачке. Поплиновая ткань отличается особой белизной от других белых тканей. И поэтому Леночка этим самым вызывала у пациентов своей аккуратностью приятное впечатление. Да к тому же у нее был особый личный приборчик, которым она осматривала носовые ходы и горло. Она купила его в магазине медоборудования. Осмотрев профессора, Леночка сделала заключение: у вас, дедулечка, ангинка. И рассказала ему, какие виды бывают ангин. В данном случае у вас фолликулярная ангина, то есть маленькие гнойные точечки в миндалинках. И беспокоиться не нужно. Просто обязательно полощите горло дезинфицирующими растворами. Если есть дома таблеточки фруцелина, то растворите одну таблеточку в кипяченой водичке в стаканчике и полощите. Обязательно при ангине нужно принимать антибиотики, чтобы не было осложнений на сердце. Вы все переносите из антибиотиков? Вы все переносите антибиотики? Спросила Лена. Не знаю, ответил профессор. Сегодня тогда примите только 2 таблетки сульфадинизина. А завтра срочно вызовите участкового врача на дом. Он посмотрит вашу медицинскую карту, и если вы все переносите лекарства, то назначит вам антибиотики. И она поведала ему, что бывает так называемый анафилактический шок, если человек примет лекарство, которое не переносит. Он ее внимательно слушал, не перебивал. Ну а температуры примите на ночь таблеточку парацетамола, если она выше 38. А если ниже, принимать не надо, пусть организм сам сопротивляется. Обязательно обильное питье в тепленьком виде. Дедулечка, вы все поняли? Или вам повторить? Спросила Леночка. Она нежно опять провела по его руке своей рукой. Все-все, сказал профессор. Леночка, заполняя медицинскую карту, по ходу сказала: ну, я не спрашиваю, где вы там работаете, и так видно, что вы уже пенсионерчик. Студент чуть вслух не рассмеялся. Да-да, сказал профессор, вы прямо в точь-в-точь отгадали. Ему тоже не захотелось признаваться, что он на самом деле профессор. Они, прощаясь, пожелали ему скорейшего выздоровления. Леночка еще раз ласково взглянула на него, прикоснувшись нежно к руке. Выйдя за дверь вместе со студентом, они рассмеялись, но в квартире смеялись тоже двое. Профессор сказал: а ты знаешь, Валюша, у меня даже без лечения горло перестало болеть. Ну еще бы, после приезда такой куколки у тебя, я думаю, ничего не должно вообще болеть. Буду я к тебе на вызов вызывать только куколок, чтобы не тратить деньги на лекарства. А я теперь, когда студентам буду читать лекции про ангины, всегда буду говорить, что кроме полоскания антибиотиков должно присутствовать ласковое отношение к больному. Возможно, тогда можно и обойтись без лекарств. А студент сказал: ты знаешь, Лена, я никогда таким не видел нашего профессора. Он на самом деле такой злюка. И выше 3 по терапии никому не ставит. А тут так размяк, и такой был лукавый. Ласка, и только ласка делает человека другим, сказала Лена. Поверь, я работаю на скорой 2 года, и опыт у меня уже есть. Вы еще стихотворение вы обещали? Конечно, но стихотворение, ну, я сама по стихотворению, поэтому я
Зима. Я помню сибирские зимы и снежный буран в декабре. Тропинку к дому снега зима проложила ко мне. Сугробы, одни лишь сугробы, калитку открыть не могу. Придется лопатой все утро мне снег убирать во дворе. И окна морозец украсил, рисунок возник на стекле, и Деда Мороза слепил мальчишка в нашем селе. Паруша витает в округе, разлегся и снег на крыльце. О, как мне хотелось в сугробе, в снегу поваляться во сне. И сюда, да? Какая изумительная зарисовка, правильно? Да. Она работала это сама, делала так ведь это все. Спасибо вам за лечили не только простых людей, но и профессоров. Нет, я не согласна. Профессор такой никогда не вызовет скорую и участковую. Почему? Она вот лечила просто. Прелюдия к зимному. Сегодняшний день. Конечно, наш регион чудесный, наш город прекрасный. Но почаще бы солнышко нам. Чтобы выделялся серотонин, чтобы мы чаще улыбались, смеялись, шутили. Небо хмурое, тоскливое, дождливое. Я такое не люблю. Настроение паршивое, приближается к нулю. Солнце спряталось игривое, земля оделась в серый цвет. От заката дни дождливые, трудно отличить рассвет. Но не надо хмуриться, печалиться, все вернется на круги своя. Весна не детство и не юность, возвращается, вновь озарятся солнцем небеса. Земля покрыта белым снегом, красное солнышко встает, мороз бодрит, играет с телом, а душа поет. Забытый возраст и невзгоды, вновь вдоль моря я иду, блестит снежок, болят суставы, но душою я пою. Земля проснулась, потянулась, умылась собственной росой, потом как будто отряхнулась, покрылась сказочным ковром. Солнце греет все сильнее, над землей стоит порог, все цветет, все зеленеет, земля ликует и поет. Дни становятся длиннее, море ласково зовет, вода бодрит, песочек греет, а душа поет. Земля, как мать, щедра любовью, бери и пользуйся, не греши, приумножай ее богатство, но и ее немножечко люби. Дни становятся короче, с полей убран урожай, стаи птиц на юг в полете, лес поблек и замолчал. Земля как будто перегрелась, стала серой, неживой, как щит, небо тучами покрылось, пора на временный покой. Спасибо. Давайте-ка нашего заслуженного ветерана сюда пригласим, Александра Петровича. Заслуженный. Ну, не надо. Это когда? Ну вот Богунова скажет, да? Лучший поэт Дома ветеранов. Точно? Точно вот она говорит. Друзья мои, сегодня 29-е, завтра 30-е и осень капут. Поэтому у меня возникли некоторые вопросы к ней. Скажи мне, осень, довольна ли ты собой, сюжетами написанных картин? Довольна ли ты погодной игрою? Ведь ты сама давно природный джин. Природа ставит перед тобой задачи сложнее, чем эти, нету таких. Ты справишься, не может быть иначе. Откажешься от мнимых и простых. Тебя на свете любят все поэты, ласкают нежностью неповторимых строк. На все вопросы есть твои ответы, а в действиях твоих добротный прок. И славишься порою бабьим летом, в зиме ты настоящий проводник. Любуешься своим лихим портретом, а для поэтов ты живой родник. Да. Наступает зимнее время, вот такое стихотворение. Снегом нежным зима завалила, поле хлебное, дремлющий лес, вьюга злая сиреной завыла, и снежинки спустились с небес. Будто стелит она под ногами тополиный летучий пушок, и олень, зацепившись рогами, с ветки сбил побеленный снежок. А деревья стоят, как кораллы,
и безмолвный в густой тишине. Сладкий запах плывет с сеновала, воробьи собрались на гумне. Расстелив на земле одеяло, на подушку зима прилегла, хоть порою пургой завывала, для весны накопила тепла. Ну еще одно. Вот, Полыхает рассвет, и морозную дымку слегка разгоняет. Снежный саван сверкает искринками нежных цветов. Промерзает река, и журчанием своим не играет, и не слышно пока звонких криков лихих петухов. Заяц смело запрыгал по сыпучему белому снегу, оставляя рисунки без секретности хитрых следов. И не нужно коня запрягать в разореху телегу, сани скрипом разбудят всю деревню от радужных снов. Лес проснулся от дремы, широко улыбаясь рассвету, надрываясь от снега, что на ветках как вата лежит. Птицы громко кричат и готовы с рассвета к полету. Одинокий листочек на ветке от холода нервно дрожит. Вот закончился день. Ночь на землю шаром опустилась. В звездном небе от холода замерзает седая луна. Чтоб согреться, земля покрывалом пушистым накрылась, проявляет заботу о хлебе насущном зима. Ну, все. Первый Петрович. Вот как про мамашек прочитаю. Ах, мамы, мамы, чудные создания, вы сотканы из боли и любви, терпение смешано с неистовым желанием, и сердце нежное волнуется в груди. Ах, мамы, мамы, молоды душою, вы от природы матушки нежны, за жизнь детей стоите вы горою, и, как всегда, вы очень нам нужны. Ах, мамы, мамы, радость и дорога, и долгий путь, и слезы до утра. Хранитель очага и отчего порога, вы кладезь жизни, мира и добра. Ах, мамы, мамы, жизни всей отрада, и утро раннего пленительная весть. Вы наша жизнь, желание, отвага, пороком незапятнанная честь. Спасибо. Какой поэт Суданов, А я не Ячменев, больше научный не сотрудник нашего рыболовства. Правильно? Я старался преподаватель. Старший преподаватель. Вот, как совсем недавно он тоже выступал на 30 минут. Вот на шоу, помните его ставить? Ну, вот этот горлохват, депутат, вас забил, не дал вам ничего говорить. Ну, есть там такие. Есть там такие, про которые говорил, да? Ну, поскольку у меня новенького ничего нет, а сегодня последний день осени, я позволю себе повториться. И как раз вот Евгений Григорьевич там, вот с ним согласуется вот это стихотворение. Осень окна полощут дождем, грозно тучи по небу несутся. Только все это мы переждем, чтобы завтра при солнце проснуться. Бабье лето подарит тепло, это словно прощальная встреча. Настоящее лето ушло, и теперь надвигается вечер. Высоко надо мной журавли улетают, построившись в клинья. Крик печальный их слышен вдали, поглощаясь небесную синюю. Облачивший свой царский наряд, вся природа готовится к балу, и уже в хороводе кружат разноцветные листья по залу. Бал закончится, и разметут дождь и ветер остатки наряда, унося мимолетный уют, тот, что осень дала нам в награду. Голый лес как-то съежился в раз, и дожди зачастили изрядно, грусть навеивая про запас об ушедшей природе нарядной. С каждым днем ночи длинней и длинней, и уже холода на подходе. О былых временах не жалей, времена все прекрасны в природе.